В одном журнале «Родная Кубань» был опубликован прекрасный стих нашего кубанского писателя и поэта Николая Зиновьева. Он называется «Сокровенное». Вот пусть для каждого из нас он будет сегодня зернышком для нашей души, потому что он о душе. Душа, ну разве ты не чудо? Ты не стареешь никогда. Пришла неведомо откуда, уйдешь неведомо куда. Тебе не друг я, не хозяин, и непонятно почему твоими плачу я слезами и рад безосмертию твоему.